я снимаю свое новое видео. Я сейчас нахожусь на Федотовой косе. Федотова коса отдыхает. Сейчас 7 утра. И я делаю утреннюю пробежку. Молодец. Вот я уже высохла. Можно было сделать еще там пробежек, но я не захотела. Тут много горок. Это две, только возле нас, там еще вон там катамараны. Немножко дальше. Там опять-таки горки. Если пойти туда дальше, там будет все больше и больше аттракционов. Вот. Подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки, пишите комментарии. Я вас люблю. Смотрите мои видео.